Всем привет! В прошлом видео я делала пряничное тесто, потом видео у меня было, как я делала глазурь для пряников. Сегодня я буду заливать сами прянички. Как я это буду делать, все поэтапно будет, все пошагово, все понятно, интересно, так что присоединяйтесь, буду рада поделиться с вами интересными рецептами. Итак, приступаем. У меня не было формы для пряничков, поэтому я повырезала вот такую вот штучки, сделала пряничек. С одной стороны у меня уже карандашом нарисовано. Сейчас я вот так вот приложу и обведу со второй стороны, чтобы пряничек было видно, как мне заливать его. Смотрите, друзья, значит, если у вас есть вырубка, это все супер, просто готовый пряник, когда вы его не выпекаете, когда перед выпечкой просто придавили трафарет, и все, достали, и пряничек выпекается с вот этим узором. У меня такого нету, этих смурфиков, поэтому я буду сейчас переводить, надавливая, конечно, чтобы не продавить пряник, надеюсь, вам все видно. Я вот так вот буду делать. Пряничка у меня будет 10. Я вам покажу на одном. Скоро я включу ускорение видео, чтобы вам не было скучно его смотреть. Вообще это такое обучающее видео. Потому что когда я искала уроки, когда я училась, и мне было это все интересно, вы знаете, очень редко было, когда в одном видео, допустим, или на одном канале все было. Сейчас это, конечно, хочу я это исправить, поделиться с вами полностью своим опытом, свои, может быть, какие-то ошибки. Значит, переводим сейчас, потом я вам покажу, как я делаю заливку. Прорисовываем все детали и не убираем этот листочек, друзья. Потому что я буду еще смотреть, что я там забыла, может быть. Этот вариант немножко дольше, чем вариант с вырубкой, с трафаретом, но он экономнее. Если вам, допустим, один раз сделать, мультики меняются, завтра будет еще что-то интересное. Я когда-то так покупала много вырубок, они мне один-два раза только понадобились, и все. И новый мультик, новые герои, деткам уже надо что-то новое, поэтому отличный вариант вот такой вот. Так, вроде бы все. Я сейчас посмотрю. Значит так, друзья, смотрите. Я вот так вот отбираю и смотрю, где может что-то не видно. И вот так вот навожу в какой-то момент. И вот посмотрите, друзья, что у меня получилось. Я навела контуры. То есть карандашом, да, карандашом можно. Другим нет. Сейчас я таким образом сделаю все прянички и буду делать заливку. Смотреть желательно, когда вы делаете заливку, все-таки с телефона или с картинки. Ой-ой-ой. С телефона или с картинки. Так вы как бы перерисовываете, будет все точно и понятно, как это делать. Как это делать, я все это покажу поэтапно, конечно же. Так что не переключайтесь, будет очень интересное видео. Теперь начинаю заливку. Здесь мне нужно на вот этого вот человечка, вот посмотрите, голубая и белая заливка. Давайте я так вот положу, чтобы вы тоже видели. И я начинаю повторять за ним. Так, там, где у нас белая шапочка. Не спешим.
Детальки мы прорисовываем отдельно. Так, не спешим, друзья мои. Глазурь сама разравнивается. Зарисовали одну ножку. Здесь у меня должно быть немножко выделиться шапочка, поэтому я ее не трогаю. Ножку тоже вторую я не трогаю, отставляю и рисую пока следующий пряник. Например, девочку. Очень важно, друзья, выдавливать глазурь, то есть очень важно, друзья, глазурь наносить на пряник, чтобы разделять детали. Одну деталь нанесли, например, контур и отложили минут на 5, на 10. Пускай она подсохнет, и только тогда можете заполнять, например, ножки человечка, ну или какую-то там, что вы делаете. Иначе она просто сольется и будет очень некрасиво. Вот я, допустим, подождала, пока у меня грибочек подсохнет. Я сделала контур. Потом я залила шапочку и ножка. Вот смотрите, я вам покажу на примере. Так вот. Сначала я обвожу. Отставляю в сторону, чтобы она подсохла. И в это время, например, занимаюсь чем-нибудь другим. Например, другим грибочком. Аналогично. Чтобы отличались деталька одна от другой, я также, смотрите, отделяю дверцу. И можно поправлять шпажкой, разравнивать, что какие-то там, допустим, неровности, все. Все, оно теперь немножко подсохнет, и дальше я заполню остальное пространство. Тогда оно будет видно. Если я сейчас сделаю, оно просто сольется. Очень важно не ударять прянички, чтобы глазурь не треснула. Очень аккуратно обращаемся. И вот такую вот заливочку аккуратненько. Все неровности убираю шпажкой. Шпажку обязательно вытираем. Прежде чем на пряниках прорисовывать детали, пряник должен обязательно подсохнуть примерно сутки.
Там, где нужен объем, выдавливаем немножко больше глазури. При желании можно сделать пряничком фон. Я сделала белую глазурь еще немножко. Сначала делаю вот такой вот ободочек вокруг всего пряника. А когда он немножко подсохнет, я заполню серединку. Вот так вот, друзья, я сделала заливку пряником. Теперь я их оставляю на сутки полностью высыхать, и дальше буду уже рисовать. Кстати, если нет у вас времени, не располагаете таким большим количеством, спешите, можно поставить духовку примерно на 10-15 минут на температуру буквально 50-60 градусов, не больше. Все-таки нам нужен пряник, а не сухарик, и быстренько эта глазурь вся подсохнет. Итак, друзья, у меня прошли сутки, мои прянички хорошо подсохли. Вот они, теперь будем дорабатывать. Дорабатывать вот по образцу я буду. На образце вот получается, надо только черным сделать окантовочку. Делайте очень аккуратно, чтобы оно не было, никуда не затекло. Значит, черная краска водорастворимая, краситель пищевой, естественно. Значит, берете, капаете капельку черного красителя, кисточку в него, потом немножечко водичкой разбавили, сняли лишнее с кисточки и обводим. В общем, аккуратно, медленно, не спеша. Сейчас я вам покажу, что я уже сделала, и чтобы не тратить много времени, вот примерно так. Чтобы не тратить много времени, по чуть-чуть, я вам на одном, на двух покажу примерах пряничков. Не спешим, смотрим за картинкой. Начинайте, как вам удобно, это творчество. Сладкое творчество. Вы видели, на пряничке у меня немножко краска потекла. Это я поспешила и сделала заливку, когда еще не подсохла одна, я же залила вторую. То есть, чтобы такого не было, ждем хорошо, чтобы все подсохло. И рисуем.
Если у вас где-то что-то не получится, можете просто водичкой намочить кисточку, помыть, аккуратненько стереть. Четкого правила, с чего начинать, с какой детали нету. Начинайте, как вам удобно, как вы чувствуете. Повторюсь, это творческий процесс. Поворачивайте пряник, как вам будет удобно. Я не поворачиваю только потому, что я не умею так точно рисовать по памяти, поэтому мне надо четко перерисовывать с картинки. Поэтому мне, вот лично мне удобно, чтобы пряничек лежал ровно, чтобы я могла как бы перерисовывать его. Но это не обязательно. Вся работа должна проходить вам в удовольствие так, как вам удобно. Ага, шею забыла. Хотела вам уже показывать, но забыла шейку немножечко. Проверяю какие-то детальки. Так, друзья, примерно. Теперь я оставляю, посмотрите, вот такой смурфик получился у меня. Я его оставляю опять сохнуть. Опять желательно на ночь оставить, на ночь. И грибочек. Я вам еще покажу на примере грибочка, чтобы вы принцип поняли. Сейчас я нахожу свой грибочек. Такой момент еще, вот, например, на грибочке белые точечки, и у меня там еще тоже кое-какие детальки. То есть белые точечки я уже, знаете, когда уже опять все высохнет, я, скорее всего, сделаю опять отсадку белой глазурью на грибе. Еще момент, вот у меня получается, смотрите, здесь просто гриб, да, а вот я сделала такую вот заливочку белую вокруг. Чтобы гриб выделить, я все-таки сделаю черную окантовку. Но это лично мое желание. Аккуратненько. Если вы будете делать полностью на весь пряник рисуночек, то можно избежать этой белой заливки. Все по желанию. На некоторых деталях, на некоторых рисунках, которые вы будете заниматься, будет, например, не черная окантовка, а разная другая прорисовка. То есть мне главное показать вам принцип на примере, а вы уже смотрите по тем пряничкам, которые вы делаете. Может, где-то вообще не нужна окантовка, может, где-то что-то, прорисовочка деталей. Ну, такие вот у меня смурфики. Пока что получились. Итак, друзья, я вам сейчас покажу два способа нанесения, украшения пряников. Первый способ — это тот, который мы с вами сегодня прорабатывали.
Это мы расписные пряники делаем, то есть полностью все с глазури, рисуем, заливку делаем, все. Это первый способ. Второй способ, это можно распечатать или заказать, если у кого есть свой принтер, вафельную картинку. И эту вафельную картинку просто наклеить на пряник. Вафельные картинки на пряник клеются двумя способами. Первый способ, более распространенный, всем известный, это делается заливка из белой глазури. Вот, опять ждем там сутки, чтобы оно все хорошо высохло. Потом вырезаем картинку и клеим картинку. Наносим на картинку ни в коем случае не воду. Она растает, это будет кошмар. Наносим декор-гель. Декор-гель выбираете, чтобы он не был сильно плотный, с ним вы намучаетесь. Вот посмотрите, я заказала в своем интернет-магазине. Вот декор-гель, он более такой, вот посмотрите, какой он. Его очень удобно наносить и быстрее работать, и меньше мороки с ним. Вот. И второй способ, который я буду сегодня, то есть первый способ это мы глазурью заливаем, а второй способ мастика. Я, кстати, не нашла особо советов в интернете, поэтому я хочу вам сказать, чтобы вы для себя имели в виду. Если вы, например, не умеете, не хотите и боитесь, ну или опыта мало, или просто нету времени глазурью заливать, есть второй способ на мастику. Как клеить на мастику? То есть, конечно же, опять вырезаем форму пряника мастики, и потом обратную сторону мастики наносим водой, слегка водичкой и приклеиваем. И вот так вот, особенно, ну, аккуратненько все, чтобы не сломать пряник, а потом вот так вот защипываем по краям пальчиком. То есть у меня это здесь мастика. Ну, не знаю, плюс, например, минус то, что это мастика, а плюс мастики то, что она еще более держит форму прянику, немножко подсыхает. Но все пряники, особенно с мастикой, конечно же, лучше сразу же в пакетики закрывать. Я вам позже покажу, какие есть пакетики специальные для пряников. Несколько тоже видов. Итак, сейчас мы с вами этот уберем. Сейчас я буду аккуратненько вырезать вафельную картинку. Вафельные картинки печатают на двух видах бумаги. Первая бумага плотная, другая более тонкая. Минус тонкая то, что на ней может поплыть краска, но она более гибкая. Более плотная, как у меня здесь, ну, она более плотная, краска ложится лучше, но минус в том, что она... С ней надо быть очень осторожной в вырезании мелких деталей. Вот посмотрите. Видите, вот, в общем, она... Камера не хочет резкость набирать. В общем, она трескается. Она сильно трескается, и будьте осторожны, чтобы просто не испортить вам рисунок. Так что я буду сейчас максимально осторожна в вырезке своей девочки. То есть я лучше, знаете, лишнее вот так вот буду обрезать, а потом доходить до деталей. С тонкой, конечно же, таких проблем нету. Вообще, если у компании, если у вас нету принтера, вы заказываете картинку, и если у вас будут спрашивать, допустим, или просите сразу более тонкую. Ну, там, где я заказывала, не было более тонкого варианта, поэтому будем аккуратненько вырезать на более плотном. И еще минус более плотной картинки в том, что если большая, то есть маленькая, она трескается, а большая, если нанести на нее декор-гель, она вот так вот сворачивается. То есть мне приходится теперь, если я делаю на торт какую-то картинку, я сначала однозначно клею на мастику, держу, чтобы оно все зафиксировало, та мастика, а только потом клею. Я же говорю, это просто уже так с опытом приходит, эти знания. Но их, знаете, когда начинаешь вот работать и нигде не найдешь совета, то очень хорошо, чтобы кто-то подсказал. Все, вот я вырезала картинку, я ее прикладываю. Вот отлично, сейчас будем клеить. Аккуратненько на картиночку наносим декор-гель. Я даже не знаю, как ее держать.
И теперь, так, видно вам, я буду приклеивать. Поскольку она плотная, придется немножечко с ней дольше повозиться, помучиться. То есть вот так вот пальчиками все время держать. Пару минут, минуточку. Потому что края отклеиваются. С тонкой такой проблем бы не было, конечно. Можно слегка окунуть руки в крахмал кукурузный. Если на них попал декор-гель, а нам надо быстро, быстро, быстро. Я еще делаю так, просто переворачиваю, чтобы оно хорошо приклеилось. Дальше, смотрите, друзья, вот эти топеры, то есть которые на палочках, они пойдут на украшение торта, вверх я буду вставлять. Я вам видео покажу обязательно, как это все будет. А вот такие вот прянички, они будут отдельно идти подарком. То есть как их можно упаковать? Они однозначно должны быть в пакете. Есть два вида пакета. Ну, я знаю лично два. Может, вы меня поправите в комментариях. Смотрите, первый вариант это без клейкой основу вверху. То есть пряничек мы сюда ложим и надо завязать каким-нибудь бантиком красиво. Есть такие красивые пакеты, которые просто здесь отклеивается клейкая сторона. У меня, к сожалению, сейчас нет. И вот так вот просто закрывается. То есть тоже как вариант. У меня прянички такие довольно не маленькие, поэтому их однозначно нужно спрятать в пакетик. Во-первых, это очень красиво, во-вторых, они не должны пересыхать. Все, высохший пряничек обязательно. И какой-нибудь красивой ленточкой мы сейчас перевяжем его. Я выбрала красную. Тут акцент такой белый, красные цвета. Так. Вот посмотрите, сразу пряник заиграл другими красками. Я, конечно, не мега-эксперт в пряниках, поэтому, если какие-то где-то дефекты, прошу, не судите строго. Надеюсь, у вас они будут еще лучше и красивее, чем у меня. И таким образом я буду упаковывать все прянички. Дальше прянички лучше положить в какую-нибудь красивую подарочную коробку. Ну что, друзья, мои пряники готовы, я их уже завернула в пакетики. Топеры у меня сейчас тоже, я их завернула в пакеты, они ждут своего времени. Теперь осталось приготовить мне теперь торт и украсить его. Это я все покажу вам в следующем видео. Я надеюсь, это видео вам было полезным. Пишите в комментариях, понравилось ли вам, как вы готовите пряники. А я вас всех целую, люблю. До новых встреч!